Короче, всем привет, с вами я, Андрей Черняк. И сегодня, ребята, нахожусь в заброшенном машзаводе. Вот. Но сегодня не простой видос, а костер, который я уже разжег. В общем, тут уже жестко разгорелась картонка. Вот. Под ней еще две покрышки лежит. Баллонов, если что, нет, так что рвануть ничего не должно. Вот. Дымовухи вообще нету. Ну, пока картонка горит. А как загорятся покрышки, то я буду съебывать. Потому что эта дымовуха тут все спалит, мне кажется. Вот. Ну, сейчас эти картонки быстро сгорят. И дело пойдет к покрышке. Это ж не шибко длинный будет. Чуть-чуть пожгу и домой пойду. Капец, он странно шумит, конечно. Фу, но я надеюсь, что покрышки загорятся. Ну, вот обидно, если не загорятся. Ну, мухи как таковой нету. Это радует. Потому что сильно дымовуха меня спалит. Так, походу покрышки сейчас поперли. Судя по звуку, походу покрышки поперли гореть. Изнутри. Сейчас и снаружи попрут. Если дым будет сильно палевный, я съебусь просто. Потому что это охраняемая территория. Там дальше, за этой заброшкой. Если дым наружу пойдет, то это будет капец как палевно. Я специально выбирал закрытую комнату, чтобы жидко дым не палился. Но он может и наружу пойти, если слишком сильный. Такие дела. От любого малейшего шороха что-то стрёмно уже в этом здании. Вот, но вроде никого нету поблизости. Поэтому я зря стремаюсь. Так, картонка упала вниз по крышке. И шибко, кстати, дымит. И что-то покрышки не горят. Ха. И все, что ли? А покрышки не загорелись. Серьезно. Ну, ёкарный бабай. Че, заново разжигать, что ли? Походу, придется заново разжигать. Ну, что-то еще догорает. Но это не покрышка. В общем, продолжение костра, попытка номер 2. Снова разжег. Ну, что-то еле горит, если честно. Вроде бумага горит еле-еле. Сегодня что-то вообще костры не горят. От слова совсем. Что странно. Обычно на ура горят, а тут бумага чуть не загорается. Вот один кусочек загорелся, все, а другие не хотят. Сейчас потухнет, блин. Капец. Как даже разжечь, не знаю. Нормально, чтобы... Ведь один листочек горит. И все. Подпалим. О, пошло-поехало, пошло-поехало. Вот сейчас получше уже. Моя цель покрышки сегодня сжечь. Поэтому я всеми способами сжигаю.
Но оно тухнет. Серьезно, что ли? Чем не горит-то? Ничего не понимаю. Ну вот там вот с того края только загорелось. И все. Капец. Как так-то? Вообще. Еле-еле. Ну он что-то пошло же он. Наконец-то. Капец, как же этого ждал. Я уж думал, он вообще не загорится. Капец какой-то. Пошел-поехала гореть. Помаленечку так. Да, чувствую, контент будет недолгий. Такими темпами. Опять все потухло. Капец. Попытка номер 3. Так сказать, Бог любит троицу. И попёрло, наконец-то. Все, сейчас уверенно пошло. Слава Богу. Огонек пошел. Так, надеюсь на то, что он сейчас разгорится посильнее и заденет покрышки. Если покрышки разгорятся, то все, в принципе. То уже шансов потушить не будет. Ну все. Пыл пошел хороший, прям такой. Это радует. Наконец-то. А то я уже, если честно, замерз. Огонька тут прям не хватало. Не, ну если прям жестко что-то гореть будет, я свалю, конечно. Наша территория охраняемая, если дым спалят, я думаю, сюда придут. Что за звуки? На улице какой-то звук был. Ебать, пошел горение. Ну все, зашибись. Надеюсь, сюда никто не придет. Потому что будет атас, если придет кто-нибудь. Ну все, поперло. Блин, огонь где-то не на покрышке. Ну хотя на покрышке. Хотя вроде прет покрышку помаленьку. Надо, чтобы там место нагрелось. И все, покрышка загорится. Хотя бы одна. И вторую потом подпалит маленько. Ну, короче, отходил, чекал лестницу на всякий случай. Короче, к каждому звуку прислушиваюсь. Что-то как-то слишком стрёмно. Но ради эти звуки снаружи, я только зря пугаюсь. Но внимательность тоже нужна. В каком-то плане. Блин, огонь отдельно от покрышки горит. Это напрягает. Ну хотя он в покрышке прям горит. Загорелось. Офигеть.
Она загорелась. Да, если прям жесть будет, если прям сейчас дым попрет, то все. То я валю. Если прям чернуха пойдет. Пока еще не так жестко, окей. Жить можно. Блин, прям вообще невезуха я. Я с третьего раза костер разжег. Первый раз разжег, все потухло, потом... Ух, дымовуха поперла. Потом я за бумагой отошел. Второй раз поджег. И нифига. В итоге третий раз пошел вот в эту комнату, и тут все набрал. Бля, дымовуха. Что-то дымовуха жарит, надо чекать лестницу. Потому что дым может сюда попереть. Там тут дыма нет пока. Так, ну пока за пределами комнаты особо нет дыма. Вот. Это хорошо. Но сейчас со временем может выйти. Значит, эта комната наполнится и все. Вот соседняя есть комната. Но тут вроде не особо еще пока дыма. Просто сильный дым меня сможет спалить прям. Как бы. Очень-очень стрёмно. Ну все. Это уже не потухнет. Это уже удачный костер пошел. Наконец-то. Ты чего я ждал? Так. Ну, снутри кажется, как будто... Бля... Сюда уже прет дым. В эту комнату прет уже. Снутри кажется, как будто там уже все капец снаружи. Но когда снаружи смотришь, не так жестко. Но когда в самой этой комнате сидишь, это капец. Кажется, как будто там все хана. Всему. Не, если дым наружу прет, все, это капец будет. Это валить надо будет. Пока меня не засекли. Или это дым. Хуже будет, если дым увидят. Потому что по-любому пожарку вызовут, еще что-нибудь вызовут. Бля, ну он конкретно сюда выходит. В соседнюю комнату распространяется. Хреновенько. Причем покрышки-то толком даже не горят, еле-еле. Ну, уже прям что-то по-страшному. Бля, там невозможно дышать. Бля, что там прям тут уже прет дым. Ну тут главное не прет, а вот тут уже выпирает. Хера из комнаты идет. Меня вот эта комната больше пугает. Он прям вот тут выходит, ебать. Прям из дырки. Ядрить-мадрить. А, там покрышка уже загорелась, походу. Короче, вот так буду снимать. Ни хера не видно. В комнате уже стоять невозможно. В принципе, дым пока только потихоньку покидает пределы одной комнаты. Вот с этого окошка он выходит маленько. А вот в ту сторону он вроде не идет. Бля, ну все, это капец. Оно разгорелось. Покрышки разгорелись. По-моему, плохая идея была тут что-то жечь. Сейчас, блин, весь дым отсюда на улицу пойдет по-любому. Пока снаружи не видно, ну, бля. Тут в комнате хана, все. Она задымлена. И воняет покрышками. Бля, что-то я перестарался, люди. Может, сваливать, реально. Че я тут сижу-то? Бля, чем-то похоже на МВДшку.
Интересно, почему на пельменке так жестко дыма не было? А, потому что там труба. Тут на МВДшке подобный случай был. Там вообще вся МВДшка задымилась. Бля, дым наружу прет. Так, люди, я, наверное, сейчас буду сваливать уже. Здание задымляет. Тут тоже сейчас. Я, блядь, тут пошуметь боялся, а сейчас... Вот сейчас тут ни хера не видно. Ну, короче, вы поняли суть. Так, я вылазю отсюда. Все, здание дымится. Конкретно. Я надеюсь, оно потухнет там все само со временем. Потому что если я сейчас не вылезу, то меня уже ловить будут, скорее всего. Виду, в принципе, по длине уже нормально получился. Моя цель была разжечь и свалить, в принципе. Все. Сейчас капец начнется. Сейчас этот дым со всех сторон видно будет. Потушить я уже не могу. Тут надо вылазить и наслаждаться. Снаружи видом. Так, что там? Ебать, уже весь этаж. Уже весь третий этаж накрывает конкретно. Смотрите. Сейчас, перчи надену. Короче, конкретно сваливаю отсюда. Может, снаружи его еще так не видно, но, блядь. Лучше пораньше свалить, иначе капец будет. Охрана или еще кто-нибудь придется, и будет капец. Так, вроде непонятно. Наружу пока не видно ничего. Но снутри там выглядит херово прям. Две покрышки, они даже загореться не успели толком, а уже дымище. Так. А, прет, ребята, прет наружу дым. Короче, дым начинает просачиваться маленько наружу. Особо вроде бы незаметно сдалека. Даже вблизи так. Невооруженным взглядом. Но я на всякий случай вылез. Потому что там уже все помещение заполнило дымом. И лучше раньше вылезти, чем вся эта дымовуха из этого здания выйдет. И меня спалит. Ну, маленько выходит, в принципе, не сильно видно. С другой стороны, надо чекнуть. Люди, не осуждайте, если что я там поджег. Оно потухнуть должно. Покрышки вечно не горят. В принципе. Реально, здесь меня никто не осудит. А меня есть кому осуждать. Один знакомый у меня есть. Так, ну вот тут вроде не выходит дым. Я вас больше всего стремался, что тут прям попрет и все, и палевно будет у охраны. Ну ладно, пока не видно. Капец. Бля, люди из синего окна начали херачить черный дым. Клянусь, вон из синего херачит. Из синей щели. Там, где окно заделанное. А, все, ребят, поперла дымовуха, слушайте. Вот теперь, походу, придется официально съебываться. Потому что все. Я даже не хочу представлять, что там снутри, оно горит. Все. Хотя, думаю, как безопасно съебаться. Слушайте, мне кажется, если я там пойду, меня схватит, как будто бы. Может, на рабочий пойти. Туда уехать. Ну, хотя ладно. Не, ну если люди поймают, то капец будет. ГБ. Ну, хотя, он помаленечку пока горит, но все равно. Эта дымовушка выходит. Она спалит все сейчас. Вот, короче, я стою под мостом. Буквально. И люди, я что-то маленько переборщил. В общем, оттуда перла только что дымовуха. И она прям пошла в сторону, ну, в ту сторону куда-то. В сторону. О, прет, смотрите, прет. Ребята, ну. Это мой костерок. Там всего две покрышки, они, в принципе, потухнут скоро. Здание не должно загореться. Я как бы не планирую заброхи сжигать. Чисто вообще посмотреть, как дым выходить будет. Просто интересно. Ну, бля. В этот раз перестарался. Как бы пожарку сейчас не вызвали. Ну, короче, ладно. Я думаю, тем, кому понравился этот ролик, ставьте лайки.
Подписывайтесь на мой канал. Ну, ролик офигенный вышел. Конечно, МВДшка, может, попичнее вышел, но это тоже прикольно. Ну, я думаю, буду заканчивать. Ну, я натворил трешак. Капец. Не знаю, что теперь делать. Если приедет пожарка, все, пизда, значит. Будет. Надеюсь, что это, ну, потухнет само успеет. Такие дела. Ну ладно, что. В общем, ребята, через день. Сейчас на календаре суббота 21 марта. Время 13:54. Я в этом месте где-то все горело. Да, ну нихера тут. Короче, вся комната черная. И она, походу, обгорела. Но все покрышки сгорели дотла. Капец. Судя по всему, тут никто ничего не потушил. Но и огонь не разгорелся, потому что тут разгораться некуда было. Воняет копченым, прям конкретно. Все черное. Такие дела. О, и тут черное все. Это дым выходил. Ну, следов тушения нет, но следы от колес у входа имеются. Поэтому не знаю, но я сейчас буду вылазить, уходить отсюда. Я чисто обзор сделал на последствия, сейчас буду сваливать. Такие дела. Жёг я позавчера, 19-го. Вот. Ну и пойду отсюда.